Ночью снова думал о России. Как тысячелетние дитя развели державу, раструсили, погремушкой гласности прельстя. Бал у нас теперь свобода правит, и закон начальству не указ. Если надо, разбомбит парламент, если можно, усмирит Кавказ. Депутаты в розницу и оптом, был генсек, теперь думвират. Почему мы разбиваем лоб там, где другие на своем стоят? Отчего то вправо мы, то влево, то до основания, то с нуля? Вон, у англичан есть королева, может, нам царя или короля? Он от слез удержится едва ли, оглядев развалины Руси. Боже правый, все разворовали, хоть святых последних выноси. Вместо субмарин буржуев яхты, вместо танков меринов стада. Где рекорды, доблестные вахты, где герои честного труда? Где самоотвержцы, что готовы, Русь храня, остаться неглиже? Где наш Минин, вместо Третьякова Виксельберг с яйцом от Фаберже? Для того ль на Прохоровском поле плавилась броня и дым чадил, чтоб теперь на Куршавельской воле Прохоров с девчонками чудил? Как же ты, страна, такой стала? Где стихи? Кругом один центон. Всюду вышибалы да менялы, да зубастый офисный планктон. Пофигу и город, и село нам, космос до звезды. Но там и тут от Рублевки и до Барселоны замки новорусские растут. Олигархам что мои просторы? Жить в России им не по нутру. Для таких отечество — офшоры. Дети в Итан ходят поутру. Им плевать, что кончится однажды нефть и газ. Что дальше? Кто смекал? Будем усыхающим от жажды по трубопроводу гнать Байкал? Вся страна давно пошла на вынос, а Сибирь сбегает за Урал. За стеной кремлевской верят в бизнес. Я не верю, черт его побрал. Закладные, взятки и откаты, из ментовки не уйдешь живым. Тройка Русь, остановись, куда ты? Там уже не ездят гужевым. Прет Китай, как из бадьи опара. Где на вызов времени ответ? А кроме позора и пиара ничего за целых 20 лет. Нет, не маслом, кровушкой картина. Лес горит и тонет теплоход. Рухнул дом и треснула плотина, и опять разбился самолет. Сорняки на плодоносных пашнях, вдоль шоссе продажные герлы. Кто мы? Где мы? На кремлевских башнях. Перемешку звезды и орлы. И живем мы без идеологии, чтобы не задуривать башку. Верим только нанотехнологии маленькому шустрому башку. Видим только сердцем индивея, как теснит под солнышки попкорн, как национальная идея хохмачам досталась на прокорм, как экран чернухой забесили, как лютуют Эрнст и кич его. До утра я думал о России, так и не придумал ничего.